Приходимо до наступного питання від глядачів. Що таке зневага Святого Духа, яка не проститься людям? В Матвія 12:31 є таке серйозне місце, де говориться саме про найбільший гріх, як зневага Святого Духа. Тому поясніть, можливо, допоможіть, щоб не трапилось такого в житті людей. чтобы не дойти до такого греха, как говорит Библия, зневага Святого Духа. Отже, что это? Да, это очень актуальный вопрос. Он всегда присутствует в наших, так сказать, рассуждениях, особенно о Духе Святом. Ну, моя позиция такая простая, может, примитивная. Те, кто Духа Христова не имеют, они не могут похулить Дух Святого. Это вообще для них категория недостижимая. И они живут в другом мире совсем, хотя они противники Божьи, они могут даже богохульствовать в своих словах, как вот атеисты, бывшие в Советской империи в течение ста лет, глумились во всякого разного рода над правдой Божьей. И э, хула на Духа Святого, которая не простится ни в всем веке, ни в будущем, она касается тех людей, которых Духу Святому причастны, когда иудеи, имеющие историю своего избрания и призвания и от Авраама. И вдруг они позволяли Христу высказать такое, что ты там силу Вейзевула делаешь то, что ты делаешь. И это было, конечно, таким поношением именно на силу Духа Святого, который Иисус Христос являл в своих исцелениях, проповедях, чудесах, которые он творил. И вот эта вот фраза, она заставила Христа сказать, что и на Сына Человеческого проститься, а вот на Духа Святого не проститься ни в всем веке, ни в будущем. Почему? Здесь категория в той внутренней нашей установки. Если Христос, вот Он стоит перед нами, и мы можем разговаривать, можем на Него сказать и можем от Него ответ получить, то Дух Святой безмолвствует. И мы имеем его внутри, если мы имеем его внутри, и на Духа Святого позволим себе высказать какую-то вот такую вот авантюрную клеветническую фразу, конечно, это хулана Духа Святого, в котором, который в нас нас спас, нас сделал храмом, а мы теперь, значит, ему позволяем. Я такой вот вариант ну, просто не вижу. Я думаю, что человек, который имеет Духа Святого, человек, который является храмом Духа Святого, не может похулить Духа Святого. И поэтому эта фраза Христа, я ее воспринимаю как гипотетическое предупреждение. Во-первых, как явление божественной силы Духа Святого, святости его, той самой высокой святости, которая присуща только Богу. И поскольку Дух Святой не видим, и он в истории никак не описан, то здесь Христос вот в этом простом эпизоде предупреждает нас предупреждает нас, что Дух Святой – это реально проявление Бога в нас и через нас. И насмехаться и хулить Его благодатные дары никоим образом нельзя, ибо это наказывается таким вот вечным наказанием. Да? За хулу на Духа Святого не будет прощения. А питание – это же один из пунктов нашей сегодня разговора – грех на смерть. Питають глядачі, что это? Потому что в Библии написано, что есть грех не на смерть, а есть грех на смерть. Это повязано с хулою Духа Святого? Да. да, я так понимаю, что это именно другая интерпретация вот этого же самого предупреждения Христа. Э, вот этот грех, который не прощается, это грех к смерти, когда человек может похулить Духа Святого. Но если мы пытаемся нарисовать вот такую ситуацию, в которой мы могли бы усмотреть. Это похоже на, на хулу на Духа Святого. Вот здесь я осторожно смотрю, и я, например, не стал бы такие давать заключения, что то или иное слово, то или иной поступок является грехом к смерти, является хулой Духа Святого. Есть такое предупреждение. Говорит оно о чем? О том, что существует вероятность. Того, что человек, уверовавший, получивший благодатные дары Духа Святого, может оказаться хулителем Духа Святого. И тогда все закончилось, потому что нет больше прощения, не остается более жертвы за грех, как апостол Павел говорит: если обладает, получил, а потом хулит. Вот. Но это такое предупреждение, которое я бы, например, в нашей жизни ну, не встречал, чтобы сказать, вот как вы тот, например, поступил, или как этот поступил. А как предупреждение я воспринимаю, что здесь есть та самая вероятность, которая меня, например, отвергает мою теорию, что если кто уверовал, уже никогда не может потерять спасение. Здесь есть как раз вот то самое заключение, что такая вероятность существует. Не дай бог никому это попробовать. А что а может до этого привести? Или какие ваши побожания? Як не дійти до такого стану, що можна образити Духа Святого, щоб ви порадили? Я б сказав, що нічого не може привести Павел апостол говорить хто може відлучити нас від любви Христової? Ни высота, ни глубина, ни широта, ни долгота, никакая тварь, никакая власть, ничто не может отлучить нас от любви Христовой. Значит, такой силы нет, которая может нас отлучить от любви Христовой, то есть от того, что мы обладаем во Христе. Это самый дар Святого Духа. Поэтому, когда мы говорим, а что может случиться? Может случиться то, что человек принял некие внешние факторы христианской жизни, манеры поведения, некоторые там слова, формы общения с религиозной средой. И он, в принципе, как апостол Иоанн говорит, они вышли от нас, потому что не были наши. Они соблюдали некоторые ритуалы, были, в общем-то, рядышком, один хлеб ели. Но у них не было того, что называется рождение свыше и преображение во Христа. У них не было того, что от младенчества развиваться и расти в совершенного мужа, доколе все придем единство веры. Это было всегда и есть сегодня. И заметьте, когда наступили вот гонения, жестокие гонения, и та церковь в Иерусалиме рассеялась, мы видим имена отдельных людей, которые продолжали. А где прочие? Где тысячи людей? И мы видим в наше время, когда наступил сталинский террор, и религия стала предметом преследования, и людей за веру уничтожали буквально физически. А тогда, когда это наступило, это была такая массовость религиозных собраний – это были такие огромные движения, которые вот и пролетариаты взволновал. А потом куда это девалось? Вот это вот была не, не вера, которая сильна побеждать все искушения, а это была некоторая приспособленческая позиция, как рассказывают братья. Надо туда присоединиться к баптистам, у них хорошо. Они уважают, они не бросят, они поддержат. Таких присоединившихся много было. А у Христа их было вон сколько? І где? Він Он ну, а ви не хотіть отойти від от мене, Поэтому здесь ще холоди Духа Святого немає, але є родження сусі, нет такого посвящення. это, к сожалению, масове порча в людях, Юрій Кич. Таке як продовження цієї теми, питання від глядача: До кори совісті чи викриття Духа Святого? Як розрізнити чи це одне й те саме, чи можуть вони одночасно співпадати? Отже. Совість і Дух Святий. Совість вона працює у невіруючих людей, а Дух Святий, коли вже людина прийняла Христа, народилася згори, чи це працює як така складова душі людини. Совість також і у віруючих, і у невіруючих. Але щоб як би ви розрізнили, щоб ви порадили людям. Когда мы чувствуем, что это наша совесть Дух Святой, как бы вы раскрыли эти понятия? Я бы говорил о совести. В нашей природе возрожденного человека совесть пробуждается, и когда она Духом Святым освященная и Словом Божиим просвещенная наша совесть, тогда она обретает ту самую силу природную, которую Бог вложил в человека для развлечения добра и зла. Когда человек не возрожден, у него совесть может быть сожженная, она может быть спящая, он может быть подавленной совестью, вообще пренебрегать ею. А вот, а вот когда он возрожден, эта совесть просыпается, и она бывает чуткой к тому, что есть правда, что неправда, что добро, что зло, что свет, что тьма. И это совесть. Но Дух Святой в данном случае, он учитель. Он учитель, который в нас пребывает. Он наставляет нас на всякую истину, он открывает нам Христа. Он молитву за нас творит воздыханиями неизреченными, но все-таки сигнал наш, нашего естества к тому, чтобы принять эту идею или отвергнуть, это сигнал совести. Я вот так понимаю. Она остается главным инструментом, который вот, вот чтобы нам ее не усыпить, совесть наша, потому что это мы можем сделать, даже Духа Святого мы можем оскорбить даже Духа Святого мы можем похулить через именно такое наше отступление, охлаждение, равнодушие, постепенно, шаг за шагом, и слух духовный потеряли, и потеряли остроту духовного зрения, и мы стали равнодушными, и оказались там, где оказались. Поэтому это, я бы сказал, отвечая на этот вопрос одним словом, совесть – первичный инструмент, Божий инструмент, который нас настороженно показывает на опасности Предлагаємо этим миром. Дякую. Я теж згадав історію з Павлом, коли він говорить про те, що Дух Святий показав їм не йти в одне місце, а йти в інше. Ну, мені здається, що совість це такий Божий інструмент підказувати нам, що правильно, що неправильно, в наших якихось рішеннях. В нашому щоденному житті, а Дух Святий він вже керує такими ну, глобальними питаннями, можливо, рішеннями там, нашого життя і так далі. А совість це ну, просто вибір наш щоденний, що є біле, що чорне, що правильно, що неправильно, щоб вибрати те, що Боже. Тому я думаю, Бог заклав такий в нас інструмент. тому дякую, що ви так чітко розділяєте ці два. таких важливых питания. Да, вот святой апостол Иоанн говорит, когда об этом, правда, он там называет сердце, когда он говорит, если сердце ваше не осуждает вас, а или если сердце ваше осуждает вас, то коль паче Бог. То есть Бог нас пробудил, мы стали чуткими к тому, что есть правда, что неправда, и мы должны быть следовать за этим, потому что тогда Бог нас благословляет, или напротив, тогда Дух Святой скажет, куда ж ты влип? тогда у нас будет уже необходимость покаяния. Но первичная реакция – это совесть. Или сердце наше, как говорит Писание. Наступное питание. «Вид глядача Бог е любовь, и пытая глядач, кто вбыв ананию та сапфиру, люблячий Бог чи сатана?» <реш> Я бы сказал, что ни Бог, ни, ни сатана там не участвовали в этом процессе. Это был человеческий абсолютно поступок который вот там продиктован был, с одной стороны, жаждой такого благословения, с другой стороны, страхом потерять хотя бы то, что есть. Синичка в руках <laughs> или синичка в небе, как там эта поговорка уже. Да, лучше <laughs> синичка в руках, чем журавль в небе. Поэтому, когда они совершили это тайное, сговорившись со своей не Сапфирой, совершили это тайное хищение, но это была ложь, почему и Петр и сказал, как же это вы согласились, допустили сатане вложить мысль, солгать Духу Святому. Но он так вот это обставил очень мощно, что здесь мы уступаем этим предложением лукавого. Это там пример истории, но и мы сегодня точно так же стоим перед выбором. Сказать или не сказать? Сказать или не сказать? Промолчать? получишь хоть что-нибудь, скажешь, посадят. Вот. А есть более такие примитивные ситуации, в которых мы лукавим. И мы э, привыкаем к этому, но никто из нас это не умирает. Может, в лучшем случае болезнь какая-то проявится, потому что это все-таки связано с большим нервным напряжением. И так или иначе организм наш дохнет помаленечку. В случае с и Сапфирой, вот это представить надо. Я представляю момент, когда они уже входят в общину, когда у них еще появилась заначка на черный день хорошая, и вдруг такое откровение, а что же это вы сделали? Вот это все, что вы получили? И вот тут вот этот взрыв эмоций, который происходит внутри, разрывает их сердце, они падают замерто. Я вот так понимаю эту ситуацию. Там не сатана, там... Но сатана, конечно, был, который, как Петр говорит, допустили сатане вложить мысль. Mm -hmm. вот. Но это гипербола, которая, в общем-то, рисует ситуацию верно. Это их эмоциональная реакция на раскрытие их лукавого замысла. Сердце разорвалось. Якраз це стосується того питання, що ми до цього говорили совісті. Я думаю, вони мабуть совість їм підказувала, що це неправильно. А як би вони могли зробити? Якщо б вони принесли частину і сказали, ми продали наше майно, і ось ми хочемо частину передати, і все було б нормально, Е, просто треба було бути щирими, не обманювати, а сказати. Правду, або вже даты все, або виддаты частину, и тоді бы она и б живи. Как вы думаете? Я думаю, что мы, конечно, с позиции нашего современного уже отношения ко всему и материальному, и церковному рассуждаем. Вот. Но там же ведь был порыв невероятный. Обо всех сказано, что никто ничего не имел своим. А это была категория их посвящения. Если я что-то имею свое, значит я, не, я здесь не свой. И частичка сюда не нужна, нужно целая. Ну, я так, как бы максимальное такое вот отношение к этому. И поскольку именно такой был порядок у всех, и для Петра, наверное, я соглашусь, что он говорит, ну, это вот все, что вы там продали, разве оно не было ваше? Разве от вас кто-нибудь требовал? Вот. Но вы тут начали мухлевать. И раз вы смухлевали, вот, вот она вскрывается, ваша ложь. Я думаю, что здесь для Анании и Сапфиры это уже не вернешь, а вот для нас это хороший урок. Сын мой, сердце отдай мне, Писание говорит, сердце отдай мне, потому как мы служим то же самое, частичку Бога, а все остальное наше. Я думаю, в этом, в этом катастрофическом, трагическом эпизоде для нас вот такой урок и даже упрек, что мы-то живем еще пострашнее, чем Анания и Сапфира, Наши руки загребущие никогда не отдают, они все себе тащат, ненасытимость, которая вот там даже две дочери, давай, давай. И здесь как раз вот есть самая граница. Божья, Богу, все ему принадлежит, все. Это тот же самый сын, который пришел блудно, а этот старший ему говорит, что же ты, сын, все же мое твое. А ты как-то как вот так изолировал себя, вот. Ты пользовался всем, а все равно что-то себе хотел, у тебя в сердце было это тяготение. Это все урок для, для меня, чтобы я понимал, что здесь ничего моего нет, все Божье. Все Божье, много ли, мало ли, это все Божье. И оно служит Богу, служит Богу. И вот оно служит Богу через мое служение ближним, тем, которым я принес сейчас. Вот, Петр, смотри, давай в общую казну. А мы, мы кажется, обманули. И самый страшный грех, который мы вообще не ощущаем, это ложь, это ложь, это сатанинское орудие, которое разрушает нас. И вот эта смерть она не и сапфира, это удар этой лжи в нас самих. Мы солгали, мы себя убили. Мы себя убили как человек, образ Божий. Мы себя убили как христианин, который честен. Каждый должен быть честен, чист должен быть, непорочен должен быть. Ой, брат мой. Юрій Кирилович, яка ваша порада? Покаятися, подивитися на своє життя, на своє серце, де ми не віддаємо все, що Господь бажає в усіх сферах, щоб виправити наші кроки, наші шляхи, щоб ви порадили, щоб бути в правильному положенні перед Богом і не бути такими, як Ананія і Сапфира в нашому житті? Ну, в нашем жизни у каждого персональные обстоятельства. Какую-то общую фразу выдавать, наверное, мало проку в ней. Но рассмотрите, расспросите, найдите, где путь добрый, идите по нему. Мне кажется, это фраза универсальная, которая говорит просто вот, остановитесь на путях ваших, рассмотрите. Знаете, если мы с материальной точки зрения все, ну, в общем-то, наследники той бедноты и нищеты, которая из Советского Союза вышла, и у нас там нечего не продать, не подать. Живем так каждый день, слава богу, есть хлеб насущный. Но у нас есть еще багаж разных нравственных поступков. У нас есть багаж того, что мы перед Богом прячем, прячем чисто, потому что они некрасивые, и мы их прячем, мы не простили. Мы злое замыслили, мы клевету приняли. Вот этот вот моральный такой огромный букет черных цветов, которые мы в себе носим, его в себе прячем. Потому Писание говорит, придите ко мне, я вас успокою, откройте ваше сердце. Вот тогда вы получите покой вашим душам. Здесь больше, чем деньги, вот потому что это деньги вторично были больше, чем дом, потому что он был вторичен. Первично было, ты допустился до не вложить мысль солгать Духу Святому. Мы, когда понимаем, что мы принадлежим Богу, мы храм Духа Святого и позволяем себе лгать, позволяем себе лукавить, позволяем себе вот эти вот злобные клеветнические измышления о людях. Вот где наш порог, самый большой. Дякую, Юрий Крылычу. Дорогі друзі, глядачі каналу TBNUA. Якщо вам подобаються наші відео, якщо вони підтримують вас, то я запрошую вас приєднатися і підтримати наш канал фінансово. За посиланнями в описі, ви можете знайти шляхи, як це зручно і швидко зробити. Для нас ваша підтримка дуже важлива. Вона допоможе створювати ще більше корисного духовного контенту. Дякую.